Всем привет! С вами Рвов, Рвов. и сегодня у нас будет новая рубрика, которая будет очень мало идти. Да. Я вчера смотрела каналы, как должен заканчиваться. Я там смотрел всякие ролики про Стар Wars. Например, как должен заканчиваться Стар wars Империя наносит удары. Это было смешно. Так что я буду сейчас говорить... Как там было все? И, и как было бы лучше, чтобы также заканчивалось как и есть? Или чтобы было так, как и там было? Ну так вот, там Тартвейтер был, был очень рад то, что у него был сын, есть сын. Он только узнал, и то он сказал, я штурмовиками богато кому. Он его встретил, он пошел на татуин или в облачное царство. Там не было нормально, намалевано. Ну, Но первая была на Татуине, он был. И он сказал, о, я чувствую себя живым. Как же это будет хорошо править, править всем миром со своим сыном. И он думал, что Люк скажет, он так подумал, о, он будет так доволен. И там мы потом перекрутила, сейчас на нет, нет, Люк говорил. И а Дарт сказал, ну так давай перейдем, мы будем править всей галактикой, мы уничтожим императора и и остановим эту войну. Эту войну. И Люк спросил, а, а обязательно быть на, на темной стороне? И Дарт Вейтер сказал, ну да, обязательно. И Люк спрыгнул в тот дыру, а Дарт ему не дали, и і тільки і що там у світхаві житає в єс, що во не можуть руками просто будь-що вирвати її і, і там наприклад дарити цим когось, то він його так ніби схопив за ногу тим тілі кінесом і, і казав, що що я, я твоєї папа, я тобі наказываю, чтобы мы, ты это сделали, А Люк сказала, ты хочешь и папа в мире, и Дарт Вейдер поправил, то есть лучший папа в то есть сильнейший папа в Ну и там закончилось то, что у были в Эвоке, и... Но Дарт Вейдер, Энакин Енакін Скайвокер. Він був в такому обличчі, ніби в нього не було дві руки, і, і голова була така вже лиса поранена. Потім він став назад з е, нормальним Енакіном Скайвокером молотим. Потім е, малишом, там а е, її е, ще казали імператору. ти е, Или это... А, это уже в следующей серии будет. Также сегодня может еще выйти где-то две, две, или одна серия. Это зависит от вас. И вон там были в Эвакиве, и, и там был, Виндов, и, был в был Квайгон, и... И Энакин сказал, а если вы здесь э есть, то и епакарма есть. Э ну, а они сказали нет, и он сказал, ну да, это логично. И еще появились дети, которых убил йода или Энакин. И так все закончилось. Но я думаю, если бы было так, как и там было, то бы не было смысла э, делать тартвейдера, то лучше бы как э, есть, так и есть. Ну вот и на этом все. Всем э, э, ставьте лайк, подписывайтесь, пишите в комментариях. Смотрите в описании. Давайте наберем два лайка и, и выйдет сегодня, может, видео. Может, если будет, про что снимать. Э, ну и вот, и тогда с вами был Орвов и Вер Вов. Всем пока, всем и до новых встреч. Пока-пока.